маленькая горочка. Вот на это место приехали. Жесть. Да что ты? Чуть не в тебя! Вот отсюда скатывай, сразу туда пойдешь. Даже горочка, где вот здесь, ни хера себе. Его бесстрашный Лёха. Да-да-да, сюда уходи. Сюда-сюда и туда. Съезжай, тут ты чё хоть? Давай не сты. И налево. Давай! Просто тихо заезжает, спокойно, вообще без всякого рёва.
И вот мы у нас. Вот здесь, здесь. Вот сюда, сюда. Вот это классный! Вот! Вниз езжай! Стой! Вниз, стой! Смотри. Дима, лучше вниз стой, тебе стой! Сюда уже не лезь, нахуй, скатись и заедешь правильно. Ты чё, давай, знаешь, как дела? Тебя чё, на скорость всё? Тихонько, всё, тихонько, тихонько. Сильно не это, не давай ему разбежаться этому гаду. Он быстро тебя уничтожит. Всё, садись. Всё, и тихонько выравнивайся. И пошел, да. Да и лучше так скатывайся на заглушенном, нахуй тебе нужно. Просто кати, пошел. Жесть. Леха пошел. Димон пошел, вторая попытка. Зашел. Чё-то. Она добрая, добрая протачит. Сейчас мы на. Да, степа бы еще потроился, да? Вообще было бы клево. С вами? Костя. А, Костян наш что? А я не знаю. Костя приехал. Че, езжай? Вы что, в этом? Что там, откуда? Как быстрее? Красава. Леха, ты видишь, чисто на тяге выезжает. Пуск. Пошел, пошел, все, за ним сразу, погнали. Давай, давай.
Какую он пошел? Без крыла нахуй! Так это... Еще! Блядь, держи его! Вес он. Жесть. Зашел.